Две чудные малышки. Кроха превратилась в колдунью. Приветики. Пора и тебе преобразиться. Сошьем юбочку. Люблю розовый. Наденем рукавчик. Так мило. Спасибо, Лалилу. Приветики. Ты такая красивая. И я хочу такое платьице. Иду на снижение. Мягкая посадка. Ух ты, ты умеешь летать. Ты кто такая? Почему ты зеленая? У меня есть суперспособность. Какая? Покажи. Смотрите. Лаликадабра. Помогите! Эльфаба, освободи детишек. Сейчас все исправлю. В шеренгу становись. Готово. А теперь все дружненько в класс. Пошли скорее. А я не пойду. Есть идея. Может, тут завалялась? Выберем бусинку. Покроем лаком. Наклеим лучики. Держи, малышка. Спасибо, мне пора. Опаздываешь. Тема урока. Колдовство по заклинанию. Я хочу быть первой. Нет, я. После меня. Покажи свои способности. Посмотрим каждому по цветочку. Постаралась. Отойди, моя очередь. Сейчас что-нибудь подберу. Абракадабра. Посчитай, сколько пушистиков. 1, 2, 3, 4. Верно. Ну, дела. Зверята не в восторге. Эй, вы чего? О-о-о! Спасите! Это вышло случайно. Что за беспорядок? Тебя подвести? Нужно срочно подрасти. Минутка магии. Эликсир сработал. Покрасим в зеленый. Нужны еще радужки, зрачки, реснички, блики, помада и ладошки. Браво! Надеваем парик. Покрасим гольфик. Пришьем вверх. Великолепно! Волшебная палочка. Без магии не обойтись. В школе перемена. Привет, дружище! Что? Ты это не нам? Красавчик! Он мой! Далеко собралась. Сходим в кино. У тебя нет шансов, Эльфаба. Он выберет меня. О, Глинда что-то задумала. Ты куда? Ты красивая. Я знаю. Выскочка. Пошли со мной. Не слушай ее. Нет, я. Отпусти, Бог. Ни за что. Ой, куда он подевался? Прости нас. Не кричи, это не поможет. Ловко придумал. Я объявляю тебе войну. Может, не стоит ссориться? Клеим бусинки. Украсим сверху. Любимый аромат волшебницы Глинды. Всегда ношу с собой. О, у Глинды новая симпатия. Опять она. Немного магии. Пользуйся на здоровье. Очарую его парфюмом. Упс, кошачьи ушки, лапки и хвостик. Ну что, пошли? Давай в другой раз. Странно, чего это он? Почему все разбегаются? Что? Неужели это я? Но как это возможно? Может, и показалось? Это правда. Так, вроде никого. Надеюсь, не заметят. Это ты подстроила. Тебе очень идет. Ну, я тебе устрою. Что за шум?
а Глинда балуется. Простите. Сними пакет. Похоже на кошечку. Сейчас все исправим. Ура, получилось. Спасибо за помощь. Я еще вернусь. Захватим драже. Клеим распечатку. То, что нужно для мести. Она идет. Привет, Фиеро. Маленький сюрпризик. Эльфаба. Поймал. Оу, это любовь. Ты спас меня. Ты мне нравишься. Что? План не удался. Это тебе. Спасибо. Я сейчас. Эльфаба. Немного магии. Прости меня. А ты меня. Дай пять. Хорошо, что вы помирились. Глинда, пора взрослеть. Уже бегу. Приветик, Лалилу. Напиши в комментариях, что мне выбрать. Однозначно, вот это. Подберем кружево. Украшаем блестками. Готово. Держи. Нет-нет. Вуаля. Да-да, это то, что нужно. Та-дам! Пора на бал. Полетели. А вот и я. Ты, как всегда, прекрасна. Пошли танцевать? Okay. Давай, как мы репетировали. Yay! Молодец. Теперь с нами. Только не это. Фиеро, смотри. Глинда разошлась. Зажигательно. Удачный момент. Он вернулся. Книга у меня. Остановите его. Нужно его догнать. Дышите глубже, мисс. Мы должны что-то сделать. Но как? Ко мне. Слишком высоко. Запрыгнула. Держись крепче. Вперед. Уберем лишнее. Смажем термоклеем. Еще пару штрихов. Варись, варись, зелье. Мы нашли его логово. Мягкая посадочка. Что ты делаешь? Навожу красоту. Вот дает. Нужно его отвлечь. Yes. Uh-huh. Секретный ингредиент. Добавим пару капель. Теперь можно пробовать. Oh, no. Только не это. Да как вы смеете? Так делать нельзя. Получите. Моя палочка. Ты за это ответишь. Вот тебе. Есть. Та-дам. Вот это поворот. Что это на мне? Раз. И нет посоха. Что ты наделала? Ты об этом пожалеешь. Так держать. Где злодей Оскар? В клетке. Какие вы молодцы. Справились без нас. По делам тебе. Он что, в пеньюаре? Эльфаба и Глинда – отличная команда. Рано радуетесь. Это еще не конец. Чем займемся? Достанем брошь. Уберем лишнее. Добавим картон. Клеим крышечку. Привет. Hi. Залетай скорее. Что читаешь? Shh, be quiet. Тут нельзя говорить. Huh? Метла? Откуда она здесь? Наведем чистоту. Простите, но это мое. Сразу бы сказала. Это вам. У нас для вас сюрприз. Кажется, это... Интересненько. Скорее, пока никто не видит. Как тут красиво. Присаживайся. Thank you. А вот и я. Не ждали? Почему он здесь? Розовый не мой цвет. Нам нужен план. Yes. Отвлеки его. Yes. Постарайся его схватить. Okay. Двое на одного. Нечестно. Hey. Вот тебе.
Посмотрись в зеркальце. Получилось. Готово. Мы сделали это. Вы такие крутые. Мы вас любим. Выходите за нас. Магия Лалилу. Объявляю вас мужьями и женами. Можете поцеловаться. Ты моя вселенная. Это так трогательно. Влюбленные стали счастливыми родителями. Поиграйте вдвоем. Побежали. Домашние кексики. Украшаем гирляндой. Разгоню облака. Сделаю надпись. Тяжеленький. Какой неуклюжий. Я помогу. Давай руку. А где наши подарки? Дорогой, заноси. А мы забыли. Дырявая голова. Лалилу, помоги. Заглянем внутрь. Склеим детальки. Украсим лентой. Аккуратно упакуем. Отлично. Держи. Это вам. Спасибо. Что же там внутри? Шляпка. А у меня волшебная палочка. Классный колпак. Она магическая. Бежим, проверим. Ты уронила. Вау, бабочка. Что внутри? Перекрасим волосы. Нарисуем сердечко, красная и черная ткань. Прошьем вручную. Примерим костюмчик. Добавим эмблему, белые полоски. Наденем пояс, черный капюшон. Держи свои ботиночки. Малышка готова. Вперед к приключениям! Я так мечтаю о ребеночке. Какая милая! Будешь нашей дочуркой? Иди к мамочке. Мы будем так счастливы. Как нам назвать малышку? Пишите в комментариях. Меня зовут Ред. Наша умничка. Милая, это твоя новая сестренка. Но я не хочу сестру. Ну-ну, милая, не плачь. Кто меня дернул? Это не я. Бриджит, не груби сестре. Пойдем, крошка. Маленькая вредина. Зачем она вообще появилась? Мне нужно успокоиться. Возьмем фанеру, разметим карандашом. Вырежем по линиям, просверлим отверстие. Разноцветные краски. Пора создавать шедевры. Обожаю рисовать. Что ты делаешь? Дай посмотреть, я тоже хочу. Нет, отойди. Дай, это мои краски, будут мои. Возьмем красный. Вот так. Та-дам! Давай я и тебе помогу. Нет, не трогай. Рисование брызгами. Зацени мою технику. А что у тебя? Тоже неплохо. Ну, что вы нарисовали? Показывайте свои работы. Вот, мамочка. Отлично, милая. А это что? Это шедевр. Моя умница. Ничего не понимаю. Мой рисунок же лучше. Идем, повесим твою картину. Я победила. Это так несправедливо. Вырежем колечко. Красный фатин. Раскроим ножницами. Поспеши, дорогая. Как тут красиво. Милая, ну же, иди сюда. А если я дам тебе яблочко? Вау, давай. Можно съесть? Приветствую вас, будущие балерины. Я сделаю из вас настоящих прим. Ты одета неправильно. Мне все нравится. Надевай пачку. Ненавижу юбки. Милая, ну пожалуйста. Ну ладно, так и быть. Моя маленькая принцесса. Повторяйте движение. Да, учитель, у меня получается. А ну, слезай. Поставим это сюда. Спорим, я попаду прямо в яблочко. Нет. Прицелимся. Опля! Не в мою прекрасную голову.
Нельзя так вести себя. Ты зануда. А ну, стой. Хватит баловаться. Сестричкам пора подрасти. Спасибо, Лалилу. Теперь младшая. Подрисуем глазки. Нарисуем стрелки, красные тени. Добавим брови. Накрасим губки. Модная прическа. Новые брючки. Рукава сеточки. Кожаная юбочка. Ред теперь подросток. Спасибо, Лалилу. Крутяк! Как дела, милая? Все хорошо. Как прошел день? Что за шум? Мои уши! Я разберусь. Расступись! Но правила запрещают кататься. Долой правила! У тебя отлично получается. Усложним задачу. Ты готова? Да, папочка. Марш! Милая, ты в порядке? Осторожнее. Я настоящая принцесса. Что здесь происходит? Какой ужасный беспорядок. Мое терпение лопнуло. Вы отправляетесь в школу, юная леди? Нет, не хочу. С кем же я буду веселиться? Возьмем кейс. Покроем акрилом. Нарисуем принт, прозрачный лак. Дорожные наклейки. Удобная ручка. Отправляемся в путь. Вот мы и приехали. Bye-bye. Это моя комната? Не входить. Посмотрим, что внутри. Эй, приветик, я Хлоя. Ты моя соседка? Я провожу опыты, присоединяйся. Сейчас найду очки. Добавим мед луговых фей и пыльцу единорога. Что-то получилось. Зачем вы меня вызвали? Мой чемодан. Бежим. Возьмем крабик сердечко. Вытащим винтик. Разберем половинки. Откусим зубчики. Разрежем зеркальце. Закрасим задник. Волшебное зеркало готово. Кажется, оторвались. Нужно придумать, как защититься. Посмотрим здесь. Поищем заклинание. Ловлю. Прости. Ой, зеркальце звонит. Это Бриджит. На нас напал монстр. Сестричка идет на помощь. Он уже рядом. Тебе конец. Какой милый. What? Размотай мумию. Я исчезаю. Мы победили. Дай 5. Спасибо, сестричка. Сестры наконец помирились. Ред уже совсем взрослая. Сотрем помаду, подрисуем глазки. Немного пастели, черный и красный бифлекс. Приложим шаблон, вырежем по контуру. Прошьем вручную. Белые полоски. Красные волосы. Накрутим локоны. Ред готова к вечеринке. Бал уже начинается. Приветик. На бал в кроссовках? Нужно это исправить. Переобувайся. А это выбросим. Летающие кроссовки? Время угощения. Каблуки слишком неудобные. Кажется, это любовь. Это вам, прекрасная леди. Лови, лови! Королева вечера Ред. Какие прекрасные розы. Вылепим форму. Украсим кремом. Сладкие сердечки. Яркая посыпка. Приготовим партию. Сервировка должна быть идеальной. Забыла салфетки. Не трогай. Ну и ладно. Эй, вставай. Что опять? Это мамино место. Кажется, она пришла. Какие кексики? Держи себя в руках. Ну разве один?
Не распробовал? Ох, что-то мне плохо. Что за магия? Принц превратился во фламинго. О нет, нужно спрятаться. Познакомься, это мой жених. Где же он? Все кексы съедены и цветы рассыпаны. Что тут произошло? Тут такое дело. Я же говорила не трогать кексы. Ставь лайки, чтобы расколдовать принца. Раз, два, три. Лабракадабра. Спасибо. Ты испачкался. Милая, у меня подарок. Ты выйдешь за меня? Да, я согласна. Пора готовиться к свадьбе. Возьмем распечатку карт, разрежем ножом, подровняем ножницами, соберем арку. Свадьба начинается. Где же моя невеста? А вот и она. Я уже заждался. Вы согласны стать мужем и женой? Это так трогательно. На вот салфетку. Первый поцелуй молодоженов. Помогите, уберите это. Сейчас поправим. Лабракадабра. Упс, магия сработала не полностью. Хотите еще кексов? Нет-нет, унесите. А я возьму один. Мой животик. Что это значит? У нас будет ребенок. А вот и малышка. Увеличим в размере. Краски, хочу розовую. Новая прическа. Умоем личико. Нарисуем глазки. Вуаля. Украсим сердечком. Меня зовут Любовь. Ой, родители ссорятся. С меня хватит. Мне это надоело. Вот и славно. Мамочка, папочка, вы чего? Мы больше не разговариваем. Что? Почему? Мамочка, он такой вспыльчивый. Я все исправлю. Папуля, держи. Зачем это? Доверься мне. Я знаю, что делаю. Прости меня, любимая. О, а ты меня, милый. Это тебе. Красота. Любовь нас помирила. Хотите прогуляться? Отличная идея. Уютное местечко. Как весело. Я схожу за вкусняшками. Котелька. Хочу-хочу. Я помогу. Садись. Папочка сильнее. Ой. Ловлю-ловлю. Фух. Давай лучше на велосипеде. Будь внимательной. Хорошо, папуля. У тебя получается. Молодец. Так держать. Кто хочет сладкую вату? Опс. Прости меня, я случайно. Ух, вы как? В порядке. Это я уберу. Пойдем домой. Да. Кто это у нас? Милый котик, пошли с нами. Почистим тебя. Супер. В розовом лучше. Нарисуем глазки. Пройдемся кистью. Пятнышко, сердечко. Завяжем бантик. Это же котенок Валентин. Любви точно понравится. Откуда звуки? Ого, сколько пушистиков. Приветик. Вам тут одиноко? Котики, следуйте за мной. Сюда. Теперь это ваш дом. Только тихонько, папа спит. Он может рассердиться. Валентин хочет поиграть. Что происходит? О, откуда здесь животные? А ну, брысь! Ой, ты испугался? Кто их всех впустил? Сколько же вас? Папа, это мои новые друзья. А что он делает здесь? Пришли знакомиться. У меня аллергия. Что за шум? Ха, гнев. Ох, дорогая, спаси. Салфеточку. Я бы не отказался. Ух ты, у меня будет сестричка. Скоро узнаем. Срочно приезжайте. Мигом в больничку. Лалилу, нужна твоя помощь. Ух ты, кто это тут у нас? Перекрасим волосы. Пройдемся кистью. Сменим цвет радужек. Подгузник в цвет.
Захватим фетр. Положим малышку. Украсим камушком. Ох, и непоседа. Крошка Депрессия отправится к маме. Моя маленькая. Папочка с сестричкой заждались. Надеюсь, у нас будет мальчик. Пойду посмотрю, как там мама. Кажется, тут. Вот бы увидеть их. Любовь, стой! Нужно еще немножко подождать. Ну, когда уже? Пока присядем. Ой, что это? И тут кот! Я помогу. Теперь можете проходить. Нам пора! Пойдем, мои милые! Поздравляю, у вас девочка! Что, дочка? Она чудо! Я хотел сына! Не кипятитесь! Ура, я так рада! Эх, иди ко мне, малышка! Я люблю тебя, Депрессия! Можно мне ее покормить? Кушай, сестренка! Мои милашки! Пора вас выписывать! Ура, мы снова вместе! Осталось только оплатить услуги. Вот чек, с вас 1 000 000 лали-долларов. Ну и цены! Посчитай до 10. Платим наличными. Обдираловка! А вот и ваш папа! Как быстро летит время! Любовь стала подростком. Приклеим звездочки, найдем ткань. Вуаля! Прошьем нитями. Наденем пиджак. Стильная юбка. Украсим сердечком. А прическа? Используем утюжок. Красота! Целую, Лалилу! Сестричка, что случилось? Ничего. Давай поиграем. Слишком скучно. Может, порисуем? Ну уж нет, я просто хочу спокойно полежать. Что с тобой? Мне лень, оставь меня. Ну ладно. Ушла? Нужно спрятаться. Тут не найдет. Ой, а где же эта Депрессия? Под столом нет. И за диваном пусто. Пошли со мной. О, нет! Понадобится самокат. Перекрасим в синий. Нижние крепления. Посторонись. Сменим цвет. Установим колесики. Блестящий фоамиран. Подготовим трубочки. Теперь это руль. Зафиксируем его. Украсим огоньком. Кто первый прокатится? Вот мы на месте. И что тут делать? Смотри, самокат. Можно покататься. Ю-ху, это весело. Видишь? Да-да. Хочешь попробовать? Смотри, батут, обожаю их. Ю-ху, давай со мной. Не впечатляет. Я могу еще выше. Скучно. Фу, сдаюсь. Упс! Что? Аплодисменты? Спасибо! Кто это там? Люк отлично танцует. Поцелуйчик для дам. Вау, он красавчик! Он идет к нам. Пойдешь со мной на свидание? Да. Только не это. Ну вот. Смастерим наушники. Пройдемся ножичком. Уберем лишнее. Вуаля. Выберем фоамиран. Отрежем полоску. Наклеим сверху. Красный фоамиран. Супер! Скрутим синильную проволоку. Соединим детали. Украсим стразиками. Это сблизит Любовь и Люка. Мне пора в гости. О, Люк, ты уже здесь. Зацени трек. Потанцуем? Да. Слишком громко. Это мой любимый трек. Эй, можно потише? Вы не одни в доме. Что-что, не слышу. Ох, мои уши. Есть решение. Чтобы никому не мешать,
Люк, ты такой молодец. Ну, наконец-то. Звук супер. Вот и отлично. Можно слушать на всю громкость. И танцевать сколько хочешь. О, моя любимая часть. А барабаны? Шкала любви растет. Вместе всегда. Вот бы поскорее повзрослеть. Лалилу поможет. Сменим образ. Перекрасим радужку. Отлично. Возьмем ткань. Приложим выкройку. Прошьем нитями. Теперь примерим. Соберем складку. Пройдемся ножничками. Наденем на куклу. Ух ты, сердечко! Дополним воротником. Выберем стразик. Идеально! Очередь туфелек. Любовь уже совсем взрослая. Я красотка! Браво, Лалилу! Спасибо! Уже скоро свидание. Депрессия, ты чем займешься? Ничем, не мешай. Сейчас придет Люк. Только не это. Помоги мне подготовиться. Ну ладно, ты лучшая сестренка. Ты слишком близко. Поставим цветочки, гелевые шарики, вкусное мороженое. Чего-то не хватает. Ага, то, что нужно. Мой любимый подсвечник. Тебе не кажется это мрачноватым? Тебе не угодишь. Депрессия бывает такой. Ух! Мой любимый диванчик. Ему понравятся книжки? Не думаю. Ой, это Люк. Уходи, ты будешь мешать. Вот так всегда. Привет, милая. Вау, это мне? Спасибо. Что задумала депрессия? Сходим завтра в кино? С удовольствием. На премьеру? Привет, Люк. Мамочки! Хотите послушать мою новую песню? Люблю гулять под проливным дождем. Там каждый шаг наполнен волшебством. У тебя талант. Мне не очень хорошо. Правда? Тебе понравилось? Кое-что произошло. Животик вырос. У нас будет малыш. Скоро узнаем. Возьмем шарик Лол. О, малышка. Перекрасим волосы. Нарисуем глазки. Выберем глиттер. Блестки. Захватим фоамиран. Идеально. Милый воротничок. Я за крохой. Держи. Спасибо, Лалилу. Небесная доставка. Это вам. Она такая хорошенькая. Красавица. Спасибо. Удачи. Маленький ангел. Нам нужно в магазин. Очередной скучный день. Посидишь пока с малышкой? Я могу отказаться. Мы скоро будем. И что с тобой делать? Точно, сухой бассейн. Похоже, ей нравится. Ох, сколько шума. Что случилось? Может, проголодалась? О-оу, за малышкой нужен глаз да глаз. Будешь морковку? Ей это не по зубам. А что тогда? Давай тебе почитаю. Однажды в сказке в далеком королевстве. Депрессия устала. Теперь малышка может сбежать? Куда же ты? Опять все опаздывают. Ну, хоть кто-то. Где официант? Тут столько микробов. Наведем чистоту. Набери ее. Где она? Алло, любовь, мы тебя ждем. Ты скоро? Да-да, я скоро буду. Лалилу, помоги с образом. Сменим цвет глазок. А как же прическа? Выровняем утюжком. Подберем ткань. Розовая. Отметим по контуру. Прошьем нитями. Наклеим стразик. Добавим животик. Спасибо, Лалилу. Вы чего грустные? У меня сюрприз.
Напиши в комментариях, кому какой подарок. Открывайте. Что же внутри? Это же снимки УЗИ. Мы скоро станем мамочками. Вот так новость. Захватим с собой. Понадобится сумочка. Сложим пополам. Украсим лентой. Вместительная. Захватим фатин. Выберем нитки. Сошьем чепчик. Стерильный комплект. Сделаем перчатки. Вырежем ножничками. Набор для брезгливости. Все необходимое всегда под рукой. Где моя сумочка? Держи. Thank you. О, лавочка. Что за манеры? Оставить столько мусора. Как грязно. И дворника не видать. Придется самой. Отличная экипировка. Уберем мусор. Можно и отдохнуть. Ох, моя спина. Присяду-ка. Можно аккуратнее. Я не хочу заболеть. Есть идея. Немного антисептика. Сумасшедшая. Мои туфли. Милый песик. Не прочь подкрепиться. Чья это собака? Моя, простите. Ну и денек. Чуть не забыла. Ноги мои тут не будет. Смастерим пиньяту. Возьмем ленточку. Добавим надпись. Украшаем декором. Найдем золотистый шнурок. Поможет узнать пол будущего малыша. Гендер-пати любви в самом разгаре. Напиши в комментариях, кто у меня будет, мальчик или девочка. Жажда замучила. Хочу водичку. Пролила немного. Депрессия, ты как обычно. Официант, принесите швабру. Здесь образовалась лужа. Девочки, давайте лопнем шар. А вот и тортик. Он сейчас уронит торт. Я не буду кушать с земли. Это я виновата. У меня будет девочка. Кажется, началось. Пора в больничку. Поехать с тобой. От тебя одни неприятности. Возьмем куколку. Выберем цвета. Нарисуем глазки. Малышка Радость скоро встретится с мамочкой. Но где же врач? Животик болит. А вот и скорая. Скорее, поспешим. Депрессию забыли. Любимая песня. Мигом в больничку. Как ты думаешь, где малыш депрессии? У любви милая дочурка. Я окружу тебя заботой. Там грязно, я туда не пойду. Ни за что, дорогуша. Вот депрессия пусть идет. Вам помочь? Я сама. У депрессии кроха Радость. Что мне с ней теперь делать? Брезгливость тоже стала мамой. Кто-нибудь принесите антисептик. Пора отдыхать. Малышка Радость очень активная. Ей вовсе не сидится на одном месте. У депрессии усталый вид. Привет, подружка. Что случилось? Я не спала всю ночь. Убаюкивала кроху. Ей не спалось. Я так устала. Это неудивительно. Ох, и мрачная кроватка. Алло, доставка. Нужен мобиль. Возьмем кольцо. Добавим синельную проволоку. Захватим декор. У малышки будет крепкий сон. Вам посылка. Давайте мне. Посмотрим. Это точно поможет. Уберем лишнее.
Ложись, кроха. Такая милая. Наконец уснула. И депрессия пусть отдохнет. Друзьям нужно помогать. Приготовим торт и шарики. Возьмем контейнер. Перекрасим в розовый. Захватим воздушный пластилин. Вставим в середку. Украшаем посыпкой. Декорируем бортик. Hello. Можем забрать. Huh? Держите. Woo. Спасибо, Лалилу. Вот ее дверь. У брезгливости идеальная чистота. Кто-то пришел. Мы ваши новые соседи. Hi. Поздравляем с малышкой. Я не жду гостей. Примите хотя бы торт. Забирайте с собой. Оставлю здесь. Не приходите без звонка. Вау, тортик. Вкусно пахнет. Еле выпроводила. Кроха вся в креме. Только не это. Мигом купаться. Теперь другое дело. Обожаю чистоту. Возьмем Kinder Joy. Покроем воздушным пластилином. Наклеим глазик. Нарисуем крыло. Закрепим сбоку. Нарисуем перышки. Добавим колесики. Сделаем ручку. Подойдет для шопинга с малышкой. Сколько тут всего интересного! Нам нужна тележка. Напиши в комментариях, какую тележку выберет любовь. Отлично! Вперед за покупками! Сколько игрушек! Мама, купи! Мама, купи! Они все такие классные! Но что выбрать, не могу определиться. Возьмем все! Вот так повезло крохе. Ой, чья игрушка? Ух ты, мячик! Где моя малышка? Дочурка, отзовись! Вот ты где, нашла! Сделаем чек-лист. Наклеим на картон. Депрессия теперь ничего не забудет. Держи. Нужно выбрать фотозону. Слишком красочно. Это не в моем вкусе. Как насчет этого? Что же выбрать? Девочки, готовьтесь. У меня для вас сюрприз. Вы будете в восторге. Заинтриговала. Закройте, пожалуйста, глаза. Как скажешь. Не подглядывайте. Та-дам! Как вам фотозона? Скажи хоть что-нибудь. Черный цвет сейчас в тренде. Но не на детском празднике. Лалилу, нужна твоя помощь. Сейчас все исправим. Разобьем молотком. Получим воздушный пластилин. Наклеим сверху. Дополним крафт. Выберем соломинку. Клеим распечатку. Фотозона в стиле «Головоломки 2». Прекрасное дополнение к празднику. Какая красота! Позову депрессию. Стой тут. Замри. Я тебя сфоткаю. Долго еще. Потерпи чуток. Улыбочку. Молодец. Немного ветерка. Какая красавица. Вот вы где. Становись рядом. Пару снимков с детишками. Девочки, улыбаемся. Постой пока тут. А что там? Малышка подросла. Покроем волосы акрилом. Подкрасим глазки. Розовая пастель. Примерим зеленое платье. И туфельки. Вот ты где. Держи пирожное. Вперед на площадку. Иди поиграй с детками, милая. Ой, как все испачкались. Фу, ты ела мое мороженое. А что такого? Там микробы. В мусор. Фу, как негигиенично. Мамочка, везде грязь. Может, поиграешь с котиком?
У него блохи. Ой, давай скорее вытру ручки. Вот так. Идем за новым мороженым.